Запускаю все еще. Бандикам точнее. Все, фрапс пошел. Все. Сейчас зайду. Залетай! Залетай! Хуя себе дракон, ебать. Ебаный дракон, блядь. Опа. 61500. А? 61500. Улети храпит, блядь. Да нет. Быстро, добавь 1К, быстрее, 1К. Чё там? Чебанутый? Нет, не надо. Дай, 1К. А там лимит. 400 баксов. 3 минуты. Симкой давай. Дракон, хватит храпеть, блядь. Самое главное, чтобы у меня звук бандикамился, а так вообще пофиг. Может еще побандикамиться. А в 3, го в 2, го. Пать в 3. Пизда, я проебал, я тебя базарю. Я проебал. Минус 10, минус 9, минус 9. Я тебе говорил, блядь. А нахуй ты играл? Че ты на меня-то орешь, блядь? Это тот Андрей, Андрей Самбурский, типа? Который ник, Ладно, который Андрюха. который Алексей Ли. А, да? Ебать, еще ему, если в беседу скинуть, ебать, они все орать с него будут. Сука, бульдог ебаный, блядь. Смотри, как он, блядь, Ладно, пока встать на минуту. Я на 4-м стреляю. мои бабки. Я на 4-м стреляю. В смысле, это ты мои бабки проебала, и не я твои? Петра, делись, блядь. Это ты мои бабки проебал. Петра, ты ни с кем в скайпе не пиши. Это Никита, это не пиши. Я знаю. Ты можешь, короче, добавить всех, но только не меня. В смысле, а чё? Напиши, что ты не со мной в скайпе. Ну, я знаю. Напиши Леха спит. Петра, давай бабок, я с тобой сыграю. У меня нету этого банка. Бля, может пойти машину съесть? Я не буду. А у меня ее В смысле? О, ну-ну. Чё? Ты сделал 3. Да я такой пофиг. Дай бича сейчас пастом раздену. Бля, хуй
Я с тобой сейчас поделюсь, что дурак. А у меня нету бабок. Я с тобой поделюсь, тебе говорю, блядь. Да какой нахуй ты здесь? Тогда я играю в банк 150к. Нет, давай нахуй бабок. То есть хули ты, блядь, ты не надо, то надо, блядь. Определись хоть. Семьдесят пять к ебать. Я тебе дал уже. Нет, 75к в 5. 70к. 4, ну. 75, ну хотя похуй, можно и 75. 20к, залетай нахуй. Никитос выиграл. Да и поебать на него, нахуй. Залетай! Иди ты нахуй, блядь, короче, блядь. Иди, попрошайничай деньги, блядь, обратно. Да не даст он и все, блядь. А ты играешь, нахуй. Ебать, ты еще и жесткий, нахуй. Ебать, да, и мне, сука, 10 в этот момент падает. Когда не надо, сука, не падает, блядь. 12, нахуй. Заебал. Я с Никитосом играл, ебать, я ему бабки возвращал. Так он, блядь, ну, блядь, крупа, давай 40к. Давай ты нахуй 40к в 4, блядь. 4-5, блядь, ебал, крупа уже, ну, блядь. Неужели это я поставил? Ебать, я вовремя нахуй перекинул. Ебать, он красивый. Сколько я там выиграл? 115, блядь? А, этот, я не тороплю, мне просто тракторы сейчас ебать. Ага, блядь. Хуякторы, блядь. Вибраторы, блядь. Блядь. Пошли-то нахуй отсюда. Вот 10к залетай, блядь. Я не успею. Успеешь? Нет, не успеешь. А мне не хватает бабок, блядь, возвращай. Тебе же, блядь, сейчас этот возвращает, блядь. Ты мне еще должен. Докажи, блядь. Ща я приду. А мама скоро дома придет? Хорошо. Прикинь, мне сейчас 12 выпало. Скажи Серега и все. Блин, 45к там с чем-то не успел залететь. А у шлюхи выпало 2. Прикинь! Не залетел и проебал ставку. Вот 400. Иди ты сюда, ты дурак?